Всем привет, с вами Юзи, и сегодня мы продолжаем играть дальше в Lollipop Chainsaw. Остановились мы на том, что победили босса Зеда, а мы возвращаемся на титульный экран только для того, чтобы переодеться в комнате Джули. Это уже который раз, да, мне пишут все. Да, я помню, нажмите старт. Это... А, вот где нам нужно было заходить. Джулиет Хаус, изначально, никуда не выходить. Так, ну давайте тогда переоденем костюмы, то, что у нас есть, отлично. Lollipop, так, секси casual, смотрим. Да, но я не вижу, чтобы... О, отлично! Да! Так, ну все, тогда я оставляем это... Это один-единственный костюм, который мы приобрели. Все, отлично, списки лидеров. Идем дальше, стадион и продолжаем. Беспорядки в школе Сан-Ромеро. Начать эпизод? Да, давайте. Стоп, мы до сих пор будем в школе? Вообще все это действие будет что, в школе происходить? А, зачем мне такое дерьмо, непонятно. Все очень легко. Гром Сан-Ромеро, 13:30. First of all, I can put you in a bag and sneak you into movies for free. Нет, это... Да. You're immune. And it's totally cool. I'm like the only girl with a decapitated head for a boyfriend. I don't want to be a fashion accessory, Juliet. This is my life. Is that rain? Uh-oh. Что за хрень? А, ладно, это еще безумнее, чем нужно было представить. Что в этой игре происходит? Почему с головой? Почему никого? Я бы уже взбесился. У него... Как она не понимает? У него нету тела. Чем он будет удовлетворять ее? О, боже. Вы только посмотрите на это. Хорошо, я понял, как это работает. Корабль, спасибо. Вы только посмотрите на этого викинга. Awesome же. Я смотрю, здесь все эти зомби, они как-то на музыке помешаны. О, такое-то замедленное действие. Ну, юбочку мы убрали. В этот раз у нас будет... Юбка джитсу. Да что ты говоришь? What? Who? My big sister Cordelia. She's a zombie hunter too. Really? У нее большая снайперская винтовка, я бы тебе сказал. Как она тебя услышит? На каком просто... Окей, ладно. Так, favorite in movies, yes, the color blue sea monsters. Ладно, ничего пошлого вроде не было. Вы все ебанутые, господи. С днем рождения она крикнула, я услышал. Эй! Так, в общем, сейчас нам нужно будет пробирать подарок и идти туда. Да, видно, нам сейчас нужно будет бежать до этого подарка и посмотреть, что у нас там будет находиться. За этим еще всех очищав и спасав других тупых подростков. Кстати, говорят, что если я не всех подростков спасу или хотя бы одного пропущу... Вау! Вау, это не О, да, мне повезло с этим деревом. Ну, отлично, тогда я не встречу этих придурков. Нажмите и удержите RB для полета пилы. Собирать топливо и избегай перегрева. В общем, если хоть одного подростка не спасу, то будет плохая концовка. Надеюсь, так это не так. Так, полет пилы. RB... Вау! Господи, что за хрень? Что за фигня? Я нажимаю, ладно, я нажимаю. Стой, что здесь происходит? Он взорвется сейчас, убегай. Ой, я успел убить. Так, стой. Окей, ладно, мы включаем эту штуку и бежим как-то просто-напросто по кругу. Видно, это благодаря нашей новой пиле. Нам нужно убить зомби всех, чтобы просто перейти дальше. И да вставай ты, детка. Готов, мальчик. Все, я могу передвигаться? Да, вот. Короче, по этим радужным хреням летим. Я хочу все собрать. Готово. Взрывай всех придурков. Господи, что же за херня здесь происходит? Это awesome. Я одну пропустил. Разбитые синие бочки оглушают зомби, бейте их, пока они беззащитны. Хорошо. Так, сейчас я уничтожу. Давай, бей, да бей! Так, готов.
Короче, сейчас я попробую пооглушать всех подряд. Ребят, аккуратно, не нападайте на молодую девушку. Так, этот... Вот этого еще замороженного парня. И тебе до свидания. Все, всех перебил. А нет, еще где-то двое осталось. Эй, ребятки! А, вы оба оглушены. Первый, второй. Готово. Куда дальше летим? Я повернулся обратно, чтобы подобрать ту пакетик, бочку или что это за хрень там была. Наверное, не получится. Awesome. Александр! Здравствуй, Александр! Вау, я его сбил с ног. Вот только посмотрите на это. По кругу, по кругу, по кругу. О, кстати, у меня... Вот только посмотрите, у меня супер же это, накопился убер. А, я его использую, я понял. Давай, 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 давай. Да уничтожай это с первого раза. С первого раза, действительно. Я просто убил босса, если он оглушается. Это прям как в Ведьмаке, я вспоминаю. В первом. Там босс был, это, пес какой-то страшный. Если получится его оглушить, и он упадет, ты его прям с первого раза убиваешь. Даже было смешно. То так же можно. Да пошли в жопу, я вас уничтожу всех. Врубай. Так, здесь лолипоп. Ладно, я так просто-напросто не возьму. Иди сюда, иди сюда. Эй, эй, сбитый. Эй, придурки сбитый. Идите ко мне. Видите эту бочку? Видите бочку? Да взрывай ты ее, Джулит, бей бочку. Отлично. Так, первый. До свидания. А я убил? Нет, я его не убил. Какого хрена? А почему они сразу не начали умирать? Что с ним происходит? У них же синим не отмечено, но они трясутся как конвульсии гребаные. Ладно, это эпично. Идем дальше, нам не нужно останавливаться. Ну, может, это происходит. What the fuck? Кстати, я заметил, никого совсем и не спасаем практически. Ага, я понял. Да, я понимаю, но ты же охотник на зомби. Стой, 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 там монетки. Это я соберу, спасибо. А, я понял, что это за красная штука. Это просто-напросто перегревается она. Или наполняется бонусом. Вот. Окей, давай, подзагружайся. Только скорее, пожалуйста. Скорее загружайся. Отлично. Вот мы и здесь. Ой, магазинчик. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ой, это прям как Darksiders, так же она. Смотрите, смотрите, как она быстро выходит. Ладно, хватит смотреть на сисечки. Идем сюда, открыть магазин. Я собирался открыть магазин, но ты не разрешил. Отлично. Зомби-шмом Зизу. Шмотки! Новые шмотки! О боже, да! Шмотки! Наряд черлитер-патриота. Берем! Ох, Так, что у нас еще есть? Рисунки не нужны. Суперспособности давайте возьмем. Ник Шейк. Сыграйте в рулетку Ник, чтобы использовать этот прием. Кейна давайте купим. А, сколько нам нужно? 740. Охереть, откуда я столько денег найду? Мне, видно, нужно перепроходить, чтобы это все брать. Наносить огромный урон лежащим врагам. Так, YYA. Хорошо, я постараюсь запомнить. Здоровье я уже никак не лучше, потому что у меня остались только серебряные... коллекция Ник, коллекция это, пролог. Пожалуй, нет. Мы оставим все это для шмоток. Все, пойдем. С этим разобрались. У-у-у! Куда дальше? Вижу. Так, ой. О, ее пила даже на бетоне работает. Я что-то не помню этого. Вот, да-да-да, все, я иду спасать. Одну сию минуту, сейчас прибегу. Пожалуйста, не умирай, пока я до тебя добегу, хорошо? Вот даже такой это шотландский мотив, или как он? Мэм? Он не мэм. О, фак. Они еще горят. Пошли вы в жопу. Я спасу этого парня, несмотря ни на что. Мне какой-то бонус дали. Промазал. О, богатый охотник. Давайте смотрим, что за... блин, она не прерывается. Одну секунду. Собрать 1000 зомби-жетонов. Отлично. Да все, хватит его оглушать. Готов, мальчик. Ну, как ты? Дашь мне? Да, как бы... Но я не буду твоей подружкой, уж извини. Куда дальше? 1 из 4. Я запомнил. Ага. Да, теперь сюда, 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 сюда. Готово. Мы носим. Зеленый. Вы только посмотрите на это. Ты прям настоящий бро мне. Фактап, ну ладно. Желтый? Слушай, желтый это слишком как. Но это говорит видно о том, что мы не вернемся определенно назад. Вау, вот
Вау, откуда у тебя столько хватило-то сил, чтобы... Ой, блин. All these small fires are dangerous, but kind of atmospheric. Нет, не подойдешь. Romantic. Don't you think? Давай их огрушай, давай. Один упал. We need to stay focused. I know. Was it like a Ой, черт. Да, вообще можно применить леденец. Я случайно нажал. something? I didn't know what you meant. Готов. Ребят, вы можете ходить сколько угодно, я все равно все вперед. Окей, ладно, это было больно. Ладно, попробую отпереть им яйца. Стой. Сейчас через него. Ух ты, я ему ноги перебил. Ой, я как раз этот прием хочу попробовать. Эй, иди сюда. Я не могу по нему попасть, он двигается. Так, вот сейчас. Я хочу подойти. Так, сначала давайте я эту тварь убью. Нет, я их, кажется, обоих перебил. А нет, они оба лежат. Так, смотрите. Раз. Да. Раз. Да. Да пошли вы нахер. Так, стой. Я его не зря просто так покупал. И я точно так же нажимал. Вай, эй, ну-ка. Давай пробуем. Ай, отойди от меня, прыгай. Короче, это бесполезно. Пофигу. Мочим их всех. Нет? О боже, его задница. Что с ней стало? Надо почаще так делать. Я впервые это делал. Так, ладно, куда там? Дверь, целая дверь. Я понял. Она здесь рядом. Стоп. А там ничего нету? Или оттуда я пришел? Оттуда я пришел, я понял. Окей, но я же вижу, там какие-то чупа-чупсы, шмупа-чупсы. Или это с другой стороны, когда я ходил там, забыл. Наверное, скорее всего, забыл. Ну ладно. Пропустим так пропустим. Без них как-нибудь разберемся. У меня, в принципе, их достаточно будет. Do you want to have babies someday, Nick? That's rather irrelevant, considering my situation. I don't know. We could take a skin sample and put it in a petri dish and use magic to grow a baby. Что за хрень? Cool. There's a 50% chance it will be a cannibal. Людоед. С чего это людоед? Он же вроде как здоровый, Ник, ну, несмотря на то, что у него, конечно, половины тела нету. Может быть, просто голова родится, разве что. Самое время бить лежачих. Так, стой. Готово. Еще раз. Джулия, давай. Прыгай. Приветики. О боже, я могу делать это бесконечно. Блин, еще раз. Ладно, все, хватит. Я просто ударить буду. Блин. Меня сейчас убьют. Тихо, немного чупа-чупса. Она немного долговато, конечно, это делать, но пойдет. Давай. О боже, это же босс. Please, Nick. Это не босс. Окей. Погоди, я продаюсь. Зачем ему это тело? You on this? Мы будем открыть двери, что ли? Awesome, Nick. Опси-допси. You're the best. Let me take care of this, Juliet. А? I'll just raise my fist and... Что, в чем дело? Что такое, Ник? Это все, что ли? Ладно, давай, забирай свою игру. Magic. Да, не поверишь. Прямо-таки So how long невероятно. have you been a zombie Куда мы now? дальше будем идти? Forever. I killed my first zombie at 6 months old with a sharpened rattle. Вот. Тогда разве зомби были? Почему именно они сейчас появились? Бред какой-то. Это ломать нужно? Хорошо. Дальше. Я не знал, что здесь можно вещи таким образовать. О боже мой. Что за хрень? Это те пожарники. Они уже до этого были. Ничего страшного. Погодите, я лолипоп возьму. И включу кое-что интересненькое для вас. Привет. Смотри, что у меня есть. 3. Отлично. Давай-ка еще. Я там 2. О, сколько монеток-то. Вы только посмотрите на это. Иди ко мне. Кажется, мне даже больше монеток дают за то, что я использую, убивая их суперсилой. Да, пойдем. Так, стоп, куда идти-то? В окно. Ну ладно, логично. Мы сначала забирались на самый-самый верх, теперь просто-напросто спускаемся, да? Fuck logic. Ну, сейчас какой-то мини-босс будет нас встречать перед этим подарком, чтобы как бы сказать: нет, этот подарок наш. Да вообще нужно заканчивать уже, по идее, как 15 минут как раз прошло, в принципе. Сейчас мы немножечко пробежимся и закончим на эту серию. Итак. Shopping just makes me feel better about myself. Класс, отлично. Мы, короче, сейчас немного поторгуем и открыть магазин. А как телефон-то открыть? Или, может быть, это бонус, который нужно смотреть только в комнате Джулиет, или как она там, секретная комната? Time to shop.
А, вот как. Should I get? Стоп, один платиновый жетон это 500, да? Не, а можно ли платиновые жетоны променять на... Обменять золотые жетоны на платиновые? А, золотые жетоны. What should I get? Не, я тут хотел по-другому сделать. Ну ладно, волшебный бобы. Что они делают? I А, found something. так, окей, давай. Аромат для йоги. Хорошо, сладкие обезьяны хлопья. Мне опять не хватит. И это тоже не хватит. Мне вообще ничего не хватит. Я разве что... Леденец. Это тоже. Все, больше ничего не нужно. Let's go. Но мы продолжим на этом в следующей серии, поэтому мы закончим. Так что, если вы здесь впервые и хотите видеть больше таких роликов, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, ставьте пальцы, это очень помогает, ребят. Поэтому спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока-пока.